Всем привет! Камера видеонаблюдения с AliExpress. Большая коробка, ну и камера не маленькая. На наклейке 8 мегапикселей Wi-Fi IP камера, модель прописана. Кому интересно, объективы 3,6 мм. Ну, скорее всего, питание 12 вольт 2 ампера по объективам. Информация не совсем правильная. Да и тут фотография не той камеры. Скорее всего, коробка универсальная, да, под две камеры. Такой вот может быть вариант. И наш вариант ниже с гибридным зумом. Так называемый гибридный зум. Камера с двумя объективами. По инструкции сразу понятно, что камера с приложением ICC. XMI-евская камера ICC. ICC Pro не ставьте сразу, потому что там не будет той функции плавного зумирования. Ну и резкого, и плавного. Именно функции гибридного зумирования. В ICC Pro нету. В ICC есть. Ну и инструкция также универсальна для всех камер ICC, независимо. Вот видите, и домашние, и поворотные здесь, какие хотите. Инструкция полезна, можно ознакомиться сразу, можно ознакомиться позже, кто как решит для себя. Муфта на RJ45 герметичная, есть видео у меня, ссылку попросите, дам. Крепление, дюбели, кронштейн. Чем интересна данная камера, что имеет универсальный кронштейн. Китайцы начали на это заострять внимание. Поворотная камера может использоваться с помощью этого кронштейна для крепления на стене, так и на потолке. Блок питания. Ничего необычного. Стандартный. Ну, в каком-то маленьком корпусе. 12 вольт 2 ампера заявлено. Стеновое крепление. Закрытый полностью, сверху, снизу можно извлекать. В случае, может, чего, ремонтировать. Короткие кабели. Ну, говорит о том, что этот блок питания нужно размещать в герметичной распредкоробке. Вместе с разъемами камеры. Кстати, очень удобно, и в небольшой коробке уже идет. Отвертка идет. Крестообразная. Карту памяти можете заказать в комплекте, можете свою будете установить, как захотите. До 128 гигабайт карты памяти поддерживает камера. Ну и сама камера. Такой вот вариант. Интересный корпус у камеры. Схожесть уже люди находят. Поделился я сразу информацией, фото и коротким видео, что я камеру получил на своем телеграм-канале. Переходите, подписывайтесь на телеграм-канал, там сразу будет предварительная информация, что будет у меня в следующих видеообзорах, что я получил. Ну и делюсь с вами, общаюсь там же. Ссылка на телеграм в описании. Телеграм-чат по видеонаблюдению, общественный чат, также заходите. Крашеный пластик, по-видимому, камера была белая, то есть пластик белый. Ну это можно увидеть вот по внутренней части кронштейна. Покрасили они его в серебрянку. Не знаю, может можно было и белый оставить, было бы прикольно, а может и серебро. Пишите в комментариях. Пластик, ну так, смотришь, впечатление, наверное, из-за вот этого вот цвета серебрянки вызывает, как вроде бы игрушка какая-то, но пластик мощный. В сильный мороз, наверное, не стоит, будет его тревожить, там переставлять кронштейны туда-сюда. Ну а вот так вот, я думаю, вполне нормально выдержит. Камера с двумя объективами. 2,8 мм объектив и 12 миллиметровый объектив. Внизу 1, 2, 3, 4, 5, 6 желтых LED светодиодов и 6 ИК светодиодов ночной подсветки. То есть 3 ночных режима есть. Определение силуэта человека, слежение за движущимися объектами. Ну и самое, что прикольное, здесь 8-кратный гибридный зум. И я вам скажу, что офигенно он работает. Многим даже понравилось, и многим даже больше нравится именно вот это вот гибридное зумирование, приближение объекта, чем оптическое приближение. Карта памяти здесь, кнопка сброса также здесь. Отвертка специально есть, можно устанавливать карту памяти, и там же кнопка сброса к заводским установкам. Динамик, микрофон, все эти дела присутствуют. Что добавили? Такая вот мигалка. Синим и красным мигает. При этом из динамика может звучать звук сирены полицейской. И это все может работать на силуэт человека или же на все движение, на что вы поставите. Увидела камера
своей области слежения силуэт человека, включила мигалку, включила сирену. Классно, оно эффективно работает, особенно ночью, вообще бомбовый вариант. Камера Wi-Fi, камера может работать по кабелю. По кабелю самый стабильный вариант. Если хотите, чтобы по Wi-Fi камера работала и адекватно вы могли на нее зайти с приложения на смартфоне и отслеживать ее, должен быть хороший сигнал Wi-Fi в том месте установки камеры. По кронштейну. Все, в общем-то, просто. Запускаем сюда кабели. Заводим кронштейн и ставим его как нужно. Кстати, есть винт фиксатор, также его не потерять, чтобы... И здесь такие себе вот направляйки и защелки есть. Защелки с двух сторон камеры, аккуратно с ними, чтобы не поломать. И здесь места под защелкивание, также и здесь. Стеновое крепление делаем, стеновой вариант. Защелкнули и зафиксировали саморезом. Вот так вот. Фиксация произошла и стеновой вариант уже готов. Идем устанавливать камеру на стену. Чтобы поменять на потолочный, аккуратно снимаем и проворачиваем камеру и заводим в такое вот положение. Смотрим здесь. Защелкнули. Защелки заняли свое место. И также фиксируем винтом. И камера уже имеет потолочное крепление. Под кабель-каналы есть в кронштейне. Все отлично. Такой вариант камеры имеем. Думаю, сильно часто не придется вам туда-сюда переставлять это дело. Думаю, скорее всего, это всего будет производиться один раз. Вот при получении и установке камеры. Молодцы, что положили отвертку. Она пригождается вам вот здесь, по идее, 2 раза. Установить кронштейн, зафиксировать и установить карту памяти. Ну и отверткой, в случае чего, можно нажать на кнопку сброса к заводским установкам. Резиновая силиконовая прокладка имеется. Устанавливаю карту памяти перед тем, как включить камеру и ее настроить себе в приложение. Блок питания в розетку 220 и соответствующий разъем камеры. Камеру можно подключать как любую Wi-Fi XMI-евскую камеру. Можно подключать сразу по Wi-Fi, можно подключать сразу по кабелю. Можно сразу подключить по Wi-Fi, потом переключить на кабель. Вариантов очень много. Можно подключить напрямую к смартфону по точке доступа. Например, нет у вас Wi-Fi роутера, но камеру вы хотите добавить, там настроить или на расстоянии 10 метров от смартфона отслеживать ее, вращать ею, все варианты делать. Это можно сделать напрямую по Wi-Fi, но на небольшом расстоянии. Устанавливаем приложение ICC. Вот ICC, вот оно такое. ICC Pro с Pro. А нам нужно вот именно вот это. Регистрируйтесь, если вы первый раз. Включаю, подаю сеть на камеру. Есть красный светодиод. Говорит о том, что блок питания работает. И ждем тестового режима. Да, все так же. Все те же фразы. Ничего нового. Калибруется поворотное устройство. Щелкает ИК-фильтр, день-ночь. Все это дело тестируется. Открываю ICC. Свой аккаунт у меня есть. Вы также заведите свой аккаунт. Будет у вас там все ваши будут устройства добавленные. Жду окончания тестового режима. И теперь можно добавлять камеру. Жму плюс, список устройств, вверху плюсик. Плюсик жму, Wi-Fi камера. Кстати, тестируется еще и вот мигалка такая. Ну, днем ее даже видно хорошо. Следующий шаг. Wi-Fi 2,4 ГГц не забываем. Также у нас тут также и прописано. Роутер, к которому хотите подключить. Wi-Fi роутер и пароль Wi-Fi доступа. Жму конечно. И следующий шаг. Показать QR-код камере. Быстрое подключение. Очень таки быстрое. Ждем последнюю фразу.
Ну, можно не дожидаться, но я... Connect to router successfully. Именно после этой фразы вводим пароль свой доступа к камере и подтверждаем его. Это новый пароль, который вы должны ввести. Далее название камеры или же место расположения ее. Что писать на карту памяти, непрерывную запись или только тревожные, это можно поставить потом, а можно сделать вот сразу. Следующий шаг. Присылать уведомления по тревоге на смартфон. Камера коридор. Облачный сервис запрашивает сейчас начать, или же потом можно ознакомливаться, или больше не спрашивать. Можно зайти, ознакомиться и подключить. Классная картинка, качественная, видно сразу, резкая и детализация. Хоть недалеко я сижу, но все равно. И вот именно гибридный вот этот зум. Плавное переключение, цифровое приближение и переключение с объектива на объектив и картинка в картинке. Ну, сейчас не фокусируется, потому что все тут рядом, фокусировки нету. Еще есть вот плюс какой вариант моментального переключения. Ну, небольшая задержка есть, но с объектива с минимального на максимальный зум. Нужно вам как можно быстрее приблизить объект или же отдалить. Вот отличный вариант. Ну и здесь все же остальное. Скорость, кстати, наверное, стоит средняя поворотного устройства. Можно будет переключить на быстрее. Все это работает. Автослежение. Выставление, подключаем. Все, в общем-то, XMI-евская камера. ICC, XMI. С XMI-евским видеорегистратором камера полностью совместима. Добавилась на видеорегистратор в домашней сети. Подключил я ее сейчас по кабелю. Переключение на кабель также простое. Подключаете кабель в разъем RJ45 камеры. Заходите на приложение. В раздел «Информация об устройстве». И в самом низу «Сбросить камеру к заводским установкам». Сбрасываете камеру к заводским установкам. Проходит она опять тестовый режим. И уже последующее ее подключение в домашней сети, она у вас появится по кабелю. И не будет значка Wi-Fi вот в этом месте. Значит, камера работает по кабелю. Если значок Wi-Fi, качество сигнала в этом месте есть, значит, камера работает по Wi-Fi. У меня сейчас вот работает по кабелю. Управление с видеорегистратора. Ну, как привыкли, уже перепутано лево-право. Кстати, угол широкий. Вверх-вниз. Плавно камера нормально реагирует. И эта скорость. Ну, скорость, скорее всего, да. Сейчас посмотрим скорость поворотного устройства. Картинка отличнейшая. Угол широкий. Вот именно это сейчас с 2,8 мм объектива картинка. Угол широченный. Супер. Ну и с видеорегистратора зумирование делать невозможно. Вот это вот. А хотя смотрите, стоп. Опа. Это уже совсем меняет дело. Смотрите. Прошлую камеру невозможно делать. Было гибридное зумирование с видеорегистратора. Прошлое с 2 объективами. Так это совсем другое дело. Это меняет дело полностью. Смотрите. И здесь меняется также зумирование. Я управляю камерой с видеорегистратора, и также зум меняется на приложении. Удержав картинку, то есть зум, нет, надо пошагово. Здесь такого не получится, чтобы нажав и резко отдалить. Здесь пошагово делается. А с приложением мы можем резко изменить вот таким вот образом зумирование. Ну, супер, просто приближение, я вам говорю, бомба. Вот именно камера просто радует. Сейчас я ей вот, при вас я первый раз ее включил и пользуюсь. Блин, просто супер. И с приложения удобно, и с видеорегистратора также удобно. Ну, более удобно зумом пользоваться с приложения, понятно, я думаю, вы видите. Но факт тому, что с видеорегистратора это дело уже также работает. И гибридный зум мне тоже начинает все больше и больше нравиться. Во-первых, не такая цена камеры, как с оптическим зумированием. Этот вариант более дешевый. Смотрите, опа, переключилась на 12-мм объектив. И тут же картинка очень классная, качественная, резкая становится.
Но и я вам скажу, приближение очень достойное. Бомба, я не знаю с чем сравнить. Понятно, что на максимальном зуме уже теряется качество и очень сильно теряется. Но факт зумирования, приближения есть. И здесь вот видите на приложении возможность появилась открывать. Вот картинка в картинке открывается. Вы можете или закрыть, или же изменить. На каком зуме смотреть. То есть на каком объективе. На 2.8. Вот тот момент, когда мы видим две картинки. С 2.8 мм объектива мы контролируем ситуацию перед камерой, а тот объектив работает на дальнобойность. Можно просто картинку настроить на определенный зум, и будет она у вас писать на жесткий диск видеорегистратора именно с того положения, с которого вы настроили. Например, у вас здесь установлен автомобиль, вы приблизили картинку, взяли автомобиль, и пишет камера на жесткий диск видеорегистратора и на карту памяти свою именно ваш автомобиль только. Нужен вам общий план, включили общий план. Ну, картинка супер, я вот смотрю, просто картинка нравится, насыщенная, классная, цветастая. И широкий угол, широченный угол, эту камеру можно использовать вот с небольшой высоты, если вам нужно захватить большую территорию. Ну и если вам нужно опять же куда-то ее перенаправить и приблизить. Отличнейший вариант. Ну и наглядно приближение объекта и распознавание номеров в дальнейшем. Пока используется цифровой зум 2.8 мм объектива первого. При переключении вот на 12 мм объектив мы видим уже очень хорошо различимые номера автомобиля. И дальше пошел опять цифровой зум. Видим, что качество теряется, но качество теряется не сильно, вполне таки разумное. Ну и по мере приближения максимального, ну вот такое вот потеря качества есть, но не критично. Очень классно. Ну и просто, что вот на видеорегистраторе ступенчато. Плохо, что нету, вот взял бы удержал. Интересно будет, как работает она с такой скоростью по слежению. Сейчас включу слежение. Ну, приятное управление, камера не резкая, то есть ты можешь попасть в ту точку, где хочешь ты остановить камеру, потому что не во всех камерах вот с видеорегистратора, да и с приложения поворотных удобно именно ловить то, что тебе нужно. Линия силуэта человека, значок, и прислала уведомление на смартфон. Человек прошел, запись можно ставить чисто по человеку, и тревогу чисто по человеку, тоже очень классно. По настройкам можно IP-камера зайти на камеру, кликнув на IP-камера, и здесь QR-код айдишника камеры, серийного номера, серийный номер сам, версии, дата сборки, вся здесь информация, внутренний IP-адрес. По характеристикам: компрессия, формат сжатия, двухформатная камера. Есть чистый 265, есть 265X. 264 с плюсом по сути. То есть камера может работать и на старых видеорегистраторах, которые не поддерживают современный формат сжатия. Разрешение 4 мегапикселя. Две матрицы установлены в камеру, имеют разрешение по 4 мегапикселя. Китайские производители позиционируют ее как 8 мегапиксельную камеру. Поэтому имейте в виду, если вы выбираете вариант 4 мегапикселя камера на странице продавца, то это будет две матрицы по 2 мегапикселя, 8 мегапикселей, две матрицы по 4 мегапикселя. Количество кадров можно по 25 ставить по максимуму, я поставил 20. Видео, звук в двух потоках, все это есть. Свет установлен, режим ну, можно тоже ночными режимами с видеорегистратора, но это не так важно, можно один раз настроить с приложения. Обслуживать систему, имеется в виду обновления, если есть, настройки изображения, все возможно делать с видеорегистратора. Полностью камера совместима. По автослежению нужно включать с приложения. С приложения на смартфоне автотрек, SetWatch. Запоминаем место, куда нужно вернуться камере будет. Выставляем время, через которое камера, чтобы вернулась на место после окончания слежения. Устанавливаете чувствительность и включаем автотрек. Сохраняется.
Смотрите, что происходит. Я в шоке. Камера следит чисто за людьми с использованием вот этого своего гибридного зумирования. Вы посмотрите, что происходит. Я реально шокирован. У меня мурашки по коже. Смотрите, что происходит. У меня слов нету. Наблюдаю и удивляюсь. Неужели они это сделали? Ну, они просто молодцы. Смотрите, стоит слежение чисто за человеком. У меня подозрение закралось когда я включил слежение с приложения и не было предупреждения, что Human Shape Detection выключено. Я сразу понял, что будет сейчас слежение за человеком, но я не подозревал, что вот так оно будет. Камера следит чисто за человеком и с использованием автоматически гибридного зумирования. Это лайк, просто лайк. Давайте перенаправлю камеру, поменяем ей зум. Выставил камеру и включаю отсюда автотрек. Set Watch. Сохранена настройка положения и автотрек Switch. На 16 канале тестовые люди, камера включена, наша тестируемая камера. Порог, также можно устанавливать все эти моменты. И запись можно включить чисто по человеку. Запись, настройки записи, это именно я сейчас ставлю на видеорегистратор. 16 канал, постоянку убираю, обнаружение готово. Значок записи не показывает, что идет запись, потому что нету людей в кадре. Появляются люди и камера включает запись на видеорегистратор. На карту памяти также вы можете это настроить, но оно в общем-то уже там настроено изначально. Пока нет движения, немного по настройкам. Основные настройки, заходим, шестеренка, основные настройки, тон. Убираем голосовое сопровождение при перезагрузке камеры. Скорость поворота ставьте быстро, стоит нормально, с видеорегистратора не переключилась. Ставьте быстро, сами вот здесь. Наклон лево-право, вверх-вниз, скорее всего, я так понял, управление можно менять джойстика поворота камеры, но на видеорегистратор это почему-то не сработало. Пробуйте сами. Громкость, динамика, сирена, откуда звучит ваш голос. 75% стоит, можно также увеличивать, но сильно громко. Сейчас. Так, следующие настройки Smart Alarm. Именно что включено у нас все. Human Shape Detection. Именно силуэт человека. Запись также включите. И здесь Alarm Flashing. Имеется в виду мигалка. Ее можно включить, ее можно выключить. Вот так. Включена она по умолчанию и срабатывает на ту тревогу, которую вы поставили. Силуэт человека стоит, подходит человек, мигалка будет постоянно мигать и днем, и ночью. Можно включить ее, можно выключить. И задавать ей время мигания. И также это сохранять. Запись видео, запись фото, звуковой извещатель. Имеется в виду сирена по силуэту человека, сирена из динамика. Также можно включать. И время задержки ее звучания. Тревожный звонок. И свое можно фразу записать свою или какой-то свой звук персонализировать. Также все сохраняем обязательно при выходе. Это что основное. Adventures. И здесь же все вот у нас еще идет. Показать следы человека. Различные кордоны. О, вот оно началось. Смотрите, как работает. Смотрите, как работает. Ну, моменты есть, но, блин, мне нравится. Смотрите, как она ведет и как она классно пользуется вот этим вот зумом гибридным. Я просто в шоке. Но мне нравится. Вы оставляйте свой комментарий. Это бюджетный вариант камеры. Это недорогая камера. Все. Возвращается назад. В заданную позицию я поставил 5 секунд. Время задержки поставите дольше. Будет дольше. Все. На любом зуме она ловит человека. На любом объективе имеется в виду. И вводит его. Поэтому тут уже ставьте сами как хотите.
Дополнительные настройки. Автотрек свич включено, автослежение. Вот, смотрите. Вот так. И пошла запись на жесткий диск видеорегистратора, как и настраивали. Чувствительность. Можно еще чувствительность. Сейчас стоит на среднем уровне. Можно поставить высокий уровень. Я так понимаю, будет дальше людей она отслеживать и следить за ними. Я вам скажу, что этой камере есть где разгуляться, но у меня не хватает территории. У меня не хватает территории, чтобы по максимуму сделать, чтобы она работала как нужно. Вот я сейчас номера, смотрите, блин, читаемые с хорошего расстояния. Я сейчас убираю вот вручную ей зум назад. Ну, а так как у нее задание осталось по слежению, она возвращается через время, через 5 секунд, опять в эту точку. Чтобы перенастроить положение, заходим в автотрек свич, выключаем автотрек свич, меняем положение зумирования, меняем положение камеры. И опять задаем автотрек свич, и камера следит дальше. Human Detection, люди пошли. Включила, прислала, пишет на видеорегистратор, пишет на карту памяти. Супер! Камера проработала целый день и только радовала. Никаких отвалов, никаких лагов, присылала уведомления. Есть, конечно, ложные моменты, не без этого. Я имею в виду по определению силуэта человека. Днем их меньше, ночью они могут быть. Ну, как в обычной камере видеонаблюдения. И, кстати, в дорогих вариантах камер видеонаблюдения также бывают ложные тревоги по силуэту человека. Камера иногда может подумать, что столб это силуэт человека, и на нем концентрировать внимание и вам присылать уведомления. Но минимальные вот такие моменты, но были. По слежению есть также минусы, а это медленная работа поворотного устройства. Что, в общем-то, сразу я и заметил, и мне показалось, что будет оно влиять на слежение. Да. Когда быстро человек проходит мимо камеры, она бывает его теряет, а бывает держит на самом краю картинки. То есть как бы не совсем хорошо это все дело. Что еще заметил? Следить чисто за человеком и даже отключая функцию силуэта человека, все равно слежение работает чисто по человеку. Нету варианта слежения, например, за автомобилем, ну и за всем, что движется в кадре. С одной стороны плюс, с другой стороны хотелось бы, конечно, чтобы был вариант и слежения за другими объектами. Но это, наверное, уже ценовой другой диапазон. Много я хочу от этой камеры. Кстати, посмотрите цену. Перейдите по ссылке под видео и посмотрите цену. Вы будете приятно удивлены. И посмотрите ночная картинка. Бомба. Такая яркая, насыщенная. И это я не добавлял ни яркости, ни контрастности, никаких регулировок не делал. Все по умолчанию. Также 3 ночных режима очень классно отрабатывают. Конечно, в ночном режиме силуэт человека камера уже на том расстоянии, как днем она не отслеживает, то есть не определяет. Все по стандарту. В общем-то, ничего здесь не поменялось. Как и в более дешевых вариантах, так и в более дорогих, в общем-то. Но включается в двойной режим, то есть включает белые LED светодиоды при определении силуэта человека, следит, поворачивается за ним и светит белыми LED светодиодами, при этом картинка переходит в цвет. Все работает адекватно и также следит по мере возможности, уже не на то расстояние, как днем, но все равно все это работает. Яркие, хорошие, желтого свечения LED-светодиоды освещают даже мокрый асфальт, мокрую плитку тротуарную. Освещают хорошо. Хорошая получается даже в таких вот сложных условиях цветная ночная картинка. По итогу, камера реально доработанная. Не только вот ее корпус, вот эти все прибамбасы, а именно функционал камеры мне очень понравился. Пишите, оставляйте свои комментарии, конечно, по этому поводу. Может, кто уже пользуется этой камерой, что нового, что я вам не показал на видео, вы замечали. И подскажете, где это и что еще плюс к этому всему. Но за эту стоимость, еще раз я скажу, камера бомба. Берите смело, пользуйтесь. Супер. Работа с видеорегистратором. И плюс еще и зумирование с видеорегистратора. Это вообще супер класс. На сегодня все. Подписывайтесь на канал.
Группа в Телеграме, делюсь там сразу с вами всем. Там же и продаю эти камеры в Украине. Кому нужно эту камеру, я также по закупочной цене отдам. Потому что ко мне идут еще много-много новых камер. Снимать на них видеообзоры и показывать вам. Все полезные ссылки в описании к видео. Пишите комментарии, отвечаю на каждый ваш комментарий. Всем удачи, до следующих видео.